На фоне акций протеста в Будапеште прошли переговоры премьера Венгрии Виктора Орбана и президента России Владимира Путина. «Мы не хотим быть колонией. Европа, не давай денег самодержцам. Иди домой, Путлер». Такие плакаты держали в руках демонстранты. Манифестацию организовала одна из оппозиционных партий «Вместе». Участники акции говорят, что видят будущее Венгрии с Европой. Я не считаю, что мы должны открываться Востоку, идти навстречу стране, где совершенно не работает демократия. Мы должны идти демократическим путем, но сейчас мы этого не делаем. Манифестанты заявляют, что и Орбана, и Путина не волнуют права человека, и что оба политика пытаются разбогатеть за счет народов своих стран. Среди демонстрантов оказались и несколько украинцев. Не место Путину в Европе. Він террорист номер один. Я думаю, Путину нет места в Европе. Он террорист номер один. Он вел войну с Украиной и убил много людей. Корреспондент Евроньюс Андрей Хаягош передает из